Траурные церемонии проходят и в Петербурге. На дворцовой площади зажженных лампад составили слово помним. На Пискаревском мемориальном кладбище по традиции возложили цветы и венки. За На церемоние наблюдает наш корреспондент Елена Горшенина. Елена, здравствуйте. Вам слово. Да, Валерия, эту скорбную дату Петербург встречает здесь, на Пискаревском кладбище. Для горожан это главный символ непокоренного Ленинграда, блокады и войны. Именно здесь, в братских могилах, похоронены те, кто не дожил до дня Великой Победы. И на их плитах только год смерти. 41-й, 42-й, 43-й, 44-й. И именно Мимо этих плит идут те, кто сегодня возлагает цветы к монументу Родины Матери. Напомню, Великая Отечественная стала самой страшной войной в истории России. По последним данным, а они постоянно уточняются, поскольку во время войны было очень много тех, кто пропал без вести. Вы правильно назвали эту цифру. Почти 27 миллионов человек. И не было ни дома, ни семьи, куда бы ни пришла война. Просто кто-то воевал на боях в боях и в сражениях, а кто-то ковал эту победу а в тылу. И тех, кто дожил до наших дней, осталось очень мало. И сегодня в этой толпе, которая пришла на Пескалевское кладбище, нам удалось найти только двоих. Воспоминания одного из них, Альберта Глушкина, я предлагаю послушать. В 41-м он закончил школу и сразу же ушел на фронт. Собирались мы с приятелем поехать в Шуаловский парк позагорать. Ну и смотрим, что все, так сказать, идут в военные в противогазах и с оружием. Я говорю, Ватя, опять, наверное, учения какие-нибудь будут. Ну, в общем, пока мы стояли, беседовали, выехала машина начальника политодела. Там был знакомый водитель Саша Спас. Мы говорим, Саня, ну что, опять учение? Не учение, а война. Мы говорим, как война, мы собирались позагорать. Никаких загораний. И поезжайте домой, и не выходите. Будет сообщение. Напомню, в далеком 41-м, 22 июня к этому времени фашисты уже разбомбили Минск, Киев, Севастополь, Одессу. В Брестской крепости шли ожесточенные бои, а буквально через несколько минут в 12.15 к нации обратился министр иностранных дел Вячеслав Молотов. Он сообщил о внезапном нападении фашистской Германии на Советский Союз. И этот день стал первым в череде будней, военных будней. Я была маленьким ребенком совсем. Естественно, родители мои были здесь, и мы все 900 дней были в Ленинграде. Поэтому это было ужасное состояние. Ужасно было надо, надо нам было выжить. Самое главное. И родителям в основном досталось. И благодаря благодаря родителям мы выжили. Мы в это время были на даче, снимали под лугой дачу. И когда услышали, что началась война, значит, быстро снова вернулись в свой родной город, в свою квартиру, думали, что это ненадолго. Ну, получилось так, как получилось. Были в блокаде. Это день памяти для нашей страны, для нашего города. Мы должны помнить и чтить. Умерших, людей, которые живы. Я считаю, что это необходимо каждому сознательному человеку, который, который как бы, знаком с потерями ситуации в период войны. И сожалеем, и поклонимся им. Ведь они все умерли героической смертью. Начиная от малого возраста, кончая старшим. И сегодня, Валерия, мы с вами говорим об этом для того, чтобы помнить и о собственных дедах и прадедах. Валерия. Спасибо, Елена Горшенина, о том, как в Петербурге отдают дань памяти погибшим в годы Великой Отечественной.